Всем привет! Меня зовут Владимир. Это мое первое видео на канале. Я снял кучу материала, пересмотрев, посмотрел на это все, и мне показалось, что все это не то. И решил переснять. В общем, снимаю как есть. Это будет действительно первый влог. С предыдущих своих влогов я местами повставляю какие-то отрезки, какие-то кусочки, потому что на прошлой неделе я привез в деревню газонокосилку. Мы привезли с отцом генератор бензиновый. В общем, это дело мы все обкатывали и пробовали. Какие-то моменты я снял, какие-то я не снял. Соответственно, то, что снял, я выложу. Итак, немного обо мне. Мне 35, я начинающий влогер. Работаю в средней общеобразовательной школе в городе Калуга. Имею дом, где у меня сейчас находится мама и сестра на летнем отдыхе, так сказать, дом в деревне. В конце августа туда полностью переезжает отец. Он пожелал жить деревенской жизнью, соответственно, вести хозяйство. Мы ему будем, естественно, в этом деле помогать. Где-то денежкой, где-то силой своей, да, то есть где-то покупкой какого-то оборудования и так далее, и так далее, и так далее. На данный момент в деревне присутствует 19 цыплят-бройлеров, 12 курочек-несушек и петух. Пока это все хозяйство. Сегодня мы опять отправимся в деревню. А сейчас время 11:02 утра. Сегодня у нас 1 августа. Первый день последнего месяца лета, к сожалению. Лето пролетело. Соответственно, сейчас я поеду за своей второй половинкой. И поедем делать покупки продуктов и всего необходимого в деревню на данный момент. Буду включаться по мере возможности. Вот так вот в Калуге ведется выпас скота. Страшно, когда коровы едят с помойки. Где хозяева, где пастух, одному Богу известно. Кыш! Итак, мы приехали в Маяк. Сейчас закупим некоторые продукты. Молоко уже купили. В общем, список большой. Ездить сегодня придется много. Поэтому сейчас идем закупаться. Ну что, приехали в деревню. Сейчас выгрузились. Траву, которую косили, немного поднялась. Но в основном все хорошо. Вот. Завтра покажем ништяки, которые привезли. В общем, сейчас будем ужинать. Да потихонечку спать. На улице уже смеркается. Ловить сегодня уже нечего. Сейчас отдохнем. Как ни крути, намотали мы 350 километров. И без малого половины из этого по городу. Поэтому я немножечко устал. Так что сейчас ужинать, отдыхать. Завтра тяжелый рабочий день. Камеру на зарядку. В общем, будем развлекаться на природе. Аист прилетел. Маргадон нельзя. Хорош, красавчик. Всем привет! Наступило утро субботы. Значит, что у нас сейчас по плану? У меня по плану поменять болты на ступицы. Потому что в прошлый раз, когда мы меняли ступицу, пришлось ставить неродные болты. Дальше будем заниматься сараем, разгребать там вторую половину. То есть, где у нас содержатся куры, есть еще вторая половина. Будем разгребать и будем устанавливать зернодробилку, которую мы купили.
Но обо всем этом чуть позже. Все буду показывать по мере того, как будем делать. Отец сейчас немного прокосил с утра территории для того, чтобы сено подсохло для кур, для подстилки. В общем, как-то так. Будем работать, буду показывать. Оставайтесь с нами. Кстати, вот отец попробовал косить газонокосилкой. 3-4 ряда прошел. Ему не понравилось. Говорит, слишком быстро бежит. По мне, в принципе, ничего. Но вот есть минус у газонокосилки. Забивается при движении по мокрой траве, забивается газонокосилка. Но она, в принципе, под это и не рассчитывалась. Сейчас вот отец сносит мусор, а сейчас буду ему помогать и будем поджигать все это к чертовой бабушке. Спалим ненужные доски, сгнившие. Ну и так, в принципе, мусор, разгребая вторую половину. Вот он, тот самый сарай, где у нас содержатся куры. Вот в правой половине содержатся куры, а вот левая половина, ее мы сейчас будем разгребать. Пошла жара. Пускай горит, а мы пойдем дальше поработаем. Подцепили прицеп. Сейчас пойдем разгрузимся. Дальнейший план мероприятий мне неизвестен. Будем отталкиваться по обстоятельствам. В общем, отец поехал ворошить и собирать волки, а мы пока погуляем с газонокосилкой.
Итак, газонокосилка Denzel, 149 кубических сантиметров мотор, 46 сантиметров ширина скоса. Классная вещь, все здорово. Единственный момент при работе с травосборником: отверстие, через которое попадает трава в травосборник, очень часто забивается. Но опять же, кошу на самой высокой высоте скоса, то есть на самой большой высоте скоса. Почему? Потому что участок не подготовленный, участок неровный, и помимо скоса травы газонокосилка собирает ранее скошенную траву, которая уже высохла, то есть работает как садовой пылесос. По чуть-чуть облагораживаем участок. Здесь у меня, так сказать, поле экспериментальное, но все равно видно. То есть я в прошлый раз ей косил без травосборника, что в принципе является, наверное, все-таки ошибкой. Но в прошлый раз и травы было больше, она была выше, сочнее. Даже без травосборника косилка забивалась. То есть, конечно, по-хорошему нужно сначала прокосить бурьянокосом, а потом уже и газонокосилкой доработать. Но вот тут невооруженным взглядом видно, где было скошено, где было не скошено. Но сейчас погуляю с газонокосилочкой в несколько кругов и посмотрим, как облагородится наш участок. Сейчас сестра пригонит тачку, высыплю траву и посмотрим, сколько у нас получилось. То есть травосборник на 65 литров по объему. Видно? То есть, как я и говорил, помимо скашивания свежей травы, она и собирает то, что он скосил в прошлый раз. Таким образом будем очищать участок, облагораживать. Неоспоримое преимущество газонокосилки в том, что после работы с ней не нужно бегать с граблями. То есть третий раз потеть. Значит, заводится газонокосилка очень легко. То есть потянули рычаг на себя. Вот так вот? Стартер. Да, Ярослав, вот так.
Вот такой процесс кошения. Повторюсь, газонокосилка Denzel меня вполне устраивает за свои деньги. Так, сейчас повернусь так, чтобы меня было видно и солнце не перекрывало. Так, за свои деньги, то есть взял я ее почти за 24 тысячи, абсолютно новую, на Яндекс.Маркете. Да, пришла с опозданием, но пришла в полном комплекте, рабочая. Заводится легко, косит изумительно, даже высокую траву. Буду продолжать косить, потом покажу результат. Не переключайтесь. Сейчас пойдем собирать сено. Дам камеру сестре, поснимает нас. Ладно, мы пошли. Едем в кузове трактора, в прицепе точнее. Собака вон у отца на руках. Трясет-то как. Ладно, сейчас уже включимся с момента сбора сена. Сейчас едем разгружаться и продолжаем грузить. Давай мне вилы короткие. Себе длинный забрасывай сюда. Понял, как надо?
Ну, я как бы примерно практически так и делал, только сверху брать неудобно. Только Когда- ты в час по чайной ложке кидал. Ну, пап, извини, когда у тебя с твоего роста ты собираешь, это одно. А когда ты здесь подбираешь, это совсем другое. Ну, я здесь подбирался. Ну, правильно, потому что я вверх весь тебе отправил. Я, Ты здесь- давай меня тут не дискредитируй на камеру. я тебя учу. Я Учитель. спустился тебе показать, как это делается. Собака. Вот. Вова, А. потом опять Да, будем... сейчас опять за сеном поедем. Папа, значит, я приедем. В общем, сейчас поедем, наберем еще телегу. Ну и так вот, пока не забьем все полностью. Включимся уже, когда будет готовый результат. Итак, поставили зернодробилку. Сейчас пойдем посмотрим. Там, правда, очень тусклое освещение, но тем не менее пойдем посмотрим, как оно будет выглядеть. Зернодробилка. Вот сейчас отец засыпает зерно, я подсвечиваю шуруповертом. Ух, пыльное. Сейчас попробую показать. Вот оно, зерно. Сейчас снизу поставим ведерочко. Подставляй. Вот так вот ставится ведерко. Да, ведерко. И запускается. Регулировка. Пап, покажи регулировку подачи. Ага, вот она. Сейчас посмотрим помол. Помол для них самый нормальный. Сейчас, секунду. Вот так вот. Вполне себе, да? Да. Я думал, придется крупнее ставить. Ну, нормально. С крупомолкой, ну то есть с зернодробилкой идет несколько сито. Так что отец сейчас будет молоть, а я выключаю камеру и пойду. Сарай достался от прежней хозяйки. Очень пыльно. Очень пыльно. Вот сейчас сдул с объектива пыль. Стало быть, сарай старый, но тем не менее. Сейчас отец будет перемалывать зерно. Дальше посмотрим. Ну, саму фракцию помола вы видели. В принципе, нас все устраивает. И с зернодробилкой шло дополнительно несколько сито. Разные по фракции. Так что сейчас выключаю камеру, иду помогать. Включусь уже, наверное, завтра. Потому что сейчас домолим и будем отдыхать. Итак, немного помололи. И, скорее всего, либо слишком сильно открыли подачу. Много насыпали, либо еще что-то. Вроде сработала защита. Сейчас пойдем посмотрим. Итак, сейчас папа раскручивает зернодробилку. Посмотрим, что случилось. И от этого будем отталкиваться. Почеточек поднагрелся. Угу. Так, на самом деле верх я не делал. Только с этой стороны. Надо здесь на крышке. Мощность. Мощность 250 ватт всего. Не 2,5 киловатта. Ну, я как бы и не удивлен на самом деле. А вот обороты 1000. А нет. Частота вращения 2800. Ну, 3000 считай. Ну, Сюда можно будет подобрать.
Слушай, ну на первое время пойдет, мне кажется. Уже греется. От стиралки можно будет попробовать. Можно. А можно пока так оставить, а Нет, так потихонечку. пока да, если что, я на черный день. Да, подобрать что-нибудь. Ну, в общем, вы видели все сами. Зернодробилка ожила. Мощность 250 ватт. 2800 оборотов. Молит неплохо, но мотор, будем думать, на будущее что-то помощнее, потому что 250 ватт ни о чем, по сути дела. Сейчас идем немножко передохнем и поедем еще поработаем, но снимать, наверное, буду уже только завтра. Итак, всем доброе утро. Сегодня успели немножечко покосить. Отец там еще косит. Сейчас упаковали траву в мешок для более быстрого перегнивания. Соответственно, если косите газонокосилкой, не оставляйте траву с вечера. Часть травы оставалась в травосборнике еще с вечера. Запах, конечно, только кепочку держи. Ну и что называется, трава горит. То есть она нагревается, когда он начинает треть, она очень сильно нагревается. Это и называется, что трава горит. Сейчас по планам сменить болты на колесе на Шкоде. Точнее, не на колесе, а на ступице. 3 болта, которые держат ступицу, потому что стоят не родные. И периодически они вытягиваются. Заказал родные, приехали, надо поменять. Пойду готовиться, чуть позже включусь. Ну что, я прикрепил микрофон, потому что, возможно, я просто не буду контролировать звук. Да я, в принципе, так его особо не контролировал. Сейчас поставлю камеру на штатив. Я вот подготовил штатив. Не знаю, видно, нет? Видно. Вот. И буду менять болты на ступицы. Сейчас переподключусь. Итак, беру перчатки, домкрат и приступаю к работе. Подкладываем доску в месте, где у нас будет стоять домкрат, потому что грунт продавится. Теперь главная эпопея добраться до домкрата. Миссия выполнена. Так. Теперь берем баллонник и срываем болты.
Все, поднимаем машину. Сразу налетели. Да, колесо снял. Сейчас буду болты откручивать по одному и закручивать. Стало немножко жарко. На улице очень душно. Не столько жарко, сколько душно. Ну, собственно, вот так вот ставим столбы. Сейчас там еще 3 столба поставим. Камеру пока выключу, ибо ничего интересного, все как у всех. Поэтому включусь, наверное, уже позже. Итак, что имеем в сухом остатке? Сейчас мы уже едем домой. Вот только выехали с деревни. Значит, что мы успели сделать за эти выходные? Планы были, конечно, гораздо больше, однако разобрали вторую часть сарая, частично ее разобрали, там выгребать и выгребать, конечно. Можно сравнить, в принципе, вот этот сарай, что мы выгребали, чтобы сделать курятник, что мы выгребали вот на этих выходных, и еще выгребать и выгребать. В общем, можно сравнить с Авгиевыми конюшнями. Далее, что далее? Далее все гораздо прозаичнее. Так.
Вот, я включил шумоподавление, потому что работает кондиционер, в машине была духота, в принципе, сейчас его можно выключить. Господи, пластик. Значит, что еще? Установили зернодробилку для того, чтобы дробить зерно курям, цыплятам. Цыплят перевели в основное место содержания, то есть непосредственно в курятник, в отдельное отделение. Было в планах заменить пол, что у курей, что у цыплят. Материал подготовили, в принципе, все подготовили. Единственное, не хватило времени. Так, установили, забетонировали, сколько получается, раз, два, три, четыре столба, один под электричество и освещение, ну и 3 столба под ворота-калитку, будем переносить ворота и калитку. Копнули 2 ряда картошечки, но опять же, ей еще расти, ей еще зреть. Травы очень много, пробовали обработку гербицидом лазурит, но либо мы что-то делаем не так, либо с лазуритом что-то не то. Как трава перла, так она и перла. Даже вот в некоторых моментах отец подсказывает сильнее. Утеплили крышу курятника. Да, кстати, утеплили крышу курятника, но в выпуске вы видели, мы собирали сено на прицеп и, собственно, закидывали его на крышу. Таким образом утепляли крышу курятника. Что еще в планах? В планах сделать конек на курятнике, ибо конек рассохся, он был деревянный, и, соответственно, с него протекает, в общем, потихонечку. Но пока не критично. Я думаю, на следующих выходных сделаем. Привезем с города материал. У нас там есть жесть немного. Согнем ее в 90 градусов. И сотворим конек рукотворный. Чем мы еще занимались все эти выходные? Что у меня уже даже... Ну что, обкашивали все. Да, было много обкошено. Отец очень много косил триммером. Я триммером в этот раз не косил. Я погулял немножечко с газонокосилкой. Но опять же, участок надо готовить. Участок надо планировать. Очень много мусора, который из земли вырастает. То есть какие-то железяки, камни. Земля все выталкивает. Поэтому газонокосилкой тоже особо не нагуляешься. Но основные важные такие моменты инфраструктуры прокосили. Откачали воду с колодца, не опустили банки. Ну, я сказал, банки в следующий раз. Потому что мне надо разобраться еще с погребом, это полдня минимум. Ну так-то да. В общем, на следующие выходные я не еду, отец поедет один. Я поеду через, получается, выходные. Ну, собственно, вот такая вот концовочка. Мы будем ехать в город. Сейчас немножко покажу дороги, по которым мы едем.